Смотрите, что творится уже второй день. У нас идет снег. Температура плюс 5 градусов. Оказывается, это был не просто снег, а вот такой, как град. Да уж. Кто-то еще умудряется гулять в такую погоду. Смотрите, какое небо. Ничего себе, что творится. Еще сильнее стал снег идти. Прям такими большими хлопьями. И такой ветер еще сильный. После фитнеса заехали в торговый центр с мужем. Сейчас я его жду. Какое красивое платье. Только что вернулись из торгового центра, зашла в Фикс Прайс и быстренько покажу, что я купила. Там я не успела поснимать. Так, взяла вот такие губки для посуды. Так, взяла такие 2 миски. Мне очень понравился цвет. Буду давать играть ребенку. Ну, сама буду использовать. Вот такие семечки взяла опять. Решила их опять купить. Вообще для приготовления. Вот такую маску клиничную, она стоит 99 рублей. Такая большая банка, 450 миллилитров. Семечки с солью. Ополаскиватель для полости рта. Вот такое детское мыло. Стоит всего лишь 79 рублей. Вот такие вафли сливочные. Вот такое печенье. Топленое молоко. Это лаваш. Мексиканская тортилья. Здесь 4 штуки. Вкусный лаваш. Вообще в последнее время я подсела на вот такие лаваши, лепешки. И вот такой шампунь. Здесь 600 миллилитров. Да, 600 миллилитров. Стоит где-то 200 рублей, по-моему, или 150.
довольно-таки бюджетно. Вот такой пинцет для бровей купила. С такой расчесочкой. Мне кажется, это очень удобно. Так, вот такие вафли взяла с мягким суфле. Такие вафли со вкусом шоколада. И вот такое печенье с начинкой. Так, ну еще взяла вот такие стиральные средства, гели для стирки универсальные с ароматом, в общем, ароматизированные какие-то. Такой и такой с ароматом белого пиона. Не знаю, какое у них качество, насколько они хорошо стирают. Беру их первый раз. Буду пробовать. Но по цене тоже очень выгодно. Так, вот мой чек. Вот, 1569. 10 часов и начали пускать салют в честь праздника. Да, кстати, поздравляю всех с сегодняшним праздником, Днем Победы. Пусть всегда будет мир и мирное небо над головой у всех.